Всем привет, ребята! Сегодня я что-то захотел перепройти третью часть метели. Вот. Ну и думаю, хули мне не записать еще. Я все жду вот это метель 2. Она вроде бы еще не вышла. Так, В связи третья. со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Такая вот предыстория, вы, наверное, уже слышали миллион раз. Где-то тут отмычка должна быть. Вот она. Заперта на ключ, но ничего, мы этот ключ обязательно найдем. Тут надо заранее найти капканы, если они тут на улице есть. А, вот, один капкан всего лишь. Больше ничего интересного. Сделаю вид, что ничего Сюда. не произошло. Нашли ключ. Ну, конечно, я давненько уже не играл. То есть давненько играл, хотел сказать. Ну, что ты смотришь, маньяк? Ничего не докажешь. А? Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не Ну, так. все на месте. Вроде все на месте. Вот это у меня будет напряжение постоянно, потому что я, с учетом, что давно не играл, я буду думать постоянно, что я что-то, ну, забыл закрыть или выключить. То поэтому насчет паранойи надо очень быть аккуратным. Заперты на ключ. Странно, а что тогда этой хуйней можно открыть? А, все. Щиток закрыт. А это у нас первая локация. Все полезное, хотя бы одно есть. До сих пор по старым воспоминаниям смотрю вот эти ловушки, капканы. О, вспомнил. А то из головы уже вылетело. Ну, смотрите, смотрите, идет. А у меня все нормально. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все тут так. Нормально все. Ну, вроде все на месте. А ты что, сомневался? Петух. Тебе въебало. Хорошо, что эта игра, он не слышит мои слова. Так. Вот щитка вроде бы. Вроде бы. Да. Фух. Все-таки. Отличное место, чтобы спрятаться. Да, отлично. Каждый раз прячусь. Швабра. О, стул.
Столом мы сейчас заберем отсюда лампочку. Раз и упал. Да. Поставили на место. Если он нихуя не видит, то как он видит вот эту хуйню? Чтоб вставить. Ну ладно. Хоть какое-то упрощение. Что мы тут можем найти в данный момент? Вроде бы нихуя. Надо молоток. Ну не может быть такого, чтоб вообще ничего не было. Опа. Есть вот то, что чем можно вот эту решетку снять. Заранее выключаем. Собака не гавкать. Ключ. Ключ от чего? Сейчас проверим вот эту дверь. Да, от этой двери. Там закрыли, свет выключен. Блядь, тут капкан. Тут что? Тут ничего. А ну сейчас, одну минуту. Так, сейчас мы посмотрим код, который отсюда должен видно быть. 396. 396. И это от вот этого ящика. 396. Спрей. Не спрей, а смазка. Сейчас, наверное, много шуток будет про смазку. Хороший вот такой кадр. На всякий случай свет выключаем. Плоскогубцы. Они нам очень пригодятся. Так, все поубирали. Ставим швабру на место, свет включаем, закрываем и бежим срочно в домик временный. Все повыключал. Там свет не горит. Дверь закрыта. Все. Ну, тут вроде бы тоже все нормально. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Не надо. Ну, вроде все на месте. Фух. Может, даже за один раз пройдем, и он нас ни разу не застукает. Включаем свет заново. Бутылка вина. А, вот что. Я думал, что там ничего не было. Колбаса, но колбасу мы есть не будем. Где моя колбаса?
Ладно, и так мало времени. Потом налюбуемся и посмотрим, что там. Все позакрывал. Ничего открытым не оставил, слава богу. Теперь будем надеяться, что он ни к чему не придерется. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Мне, короче, в третьей части нравится, что тут все так детализировано. В плане там травичка растет и все остальное. Теперь надо скобу найти, чтобы сюда вставить и вытянуть. Вот, скоба. Но в игре это называется ручкой какого-то хуя. Ага, теперь сейчас пробку вытянем. И что-то тут полезное найдем. Надеюсь, полезное это будет. Опа, винтель. Винтель. Металлическая рукоятка. А, это может быть к колодцу, да, к колодцу. Ну, сейчас проверим, что у нас там такого ценного находится. А, магнит еще надо. Я вспомнил. Я что-то подумал, что я в прошлый раз ветром доставал. Не знаю, почему так подумал. Также меня бесит этот мальчик, ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке подальше, чтобы этот недоносок не нашел их. Может, даже кассету за эту игру послушаем. За шум! Так, ну, там я все позакрывал. Ничего не должно спалиться. Бля, ветер так ебашит в окна. У меня. Но свет выключен. Б. Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Все нормально. Все вот. Вроде все на месте. И маньяк, походу, нашего роста примерно. Ну, это я так предполагаю. Я, конечно, не помню, но есть у меня вроде бы другие маски на этого маньяка. Нет, обратно, пожалуйста. Лишнее телодвижение, сука, сделал сам себе. Так, походу мы уже, считайте, прошли. Вот, веревка. Ну, конечно, его еще надо зазвать сюда. Вот. Но я вам обещал кассету включить. Вот.
где там проигрывать. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. И тут олень из будущего. Только у меня вопрос, каким, сука, чудом я должен оттуда что-то достать? Отвертка, нихуя себе. А все-таки достал. Ага. Включил лифт, это значит... кстати, я сейчас припоминаю, к чему это. Если мы, короче, сейчас я вам покажу. Вот сюда вправо потом побежим, спасем девушку, и у нас будет шанс на побег с лифта. Есть еще один нюанс. Я не помню насчет рычага, который нас на лифте вниз спустит. Моя нога! Вот, то поэтому просто, если получится с девушкой забежать, которая на первую локацию, то сбежим. Если нет, то, извиняюсь, будет, так сказать, полупрохождение. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Ну да, гад. Решил поиграть в прятки! Да. Попался! Нет. Нет. Ну не так должно было все закончиться. Ну сука. Так, продолжаем запись. Я перепрошел заново. Респаун был такой же. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! А ну живо открывай дверь! Ну, короче, мы вот так вот сбежали. Ну, сторону нет. Ну, в принципе, Ах ты! да, я. В принципе, я через эту концовку никогда не забегал, по-моему. А если были попытки, то неудачные. Да блять, сука. Хули он застрял.
Надо было, блядь, мне на центр, сука, нажать. Оба. Пошел. Хоть как-то, ну, сука. Все, блядь, я нашел проблему, почему эта хуйня произошла со мной. Заперто. Блядь, на улице кто-то там забывает у меня. Ну все, считайте, что прошли. За 18 минут. Так бы раньше было бы где-то на минуту-полторы. Потому что, блядь, надо было мне в одном месте составить, ну, нажать на букву С. Бля, ну ладно. Предлагают следующую главу. Ну, пока что до следующих встреч.